А чтобы доказать, что на газовом топливе можно без труда и без ущерба для окружающей среды проехать тысячи километров, стартовал автопробег в отпуск на автомобиле. Колонна выехала из Санкт-Петербурга и уже 2 октября, минуя всю страну, должна приехать в город Мирный. Как у автокоманды прошел первый день пути, знает Тайсана Бурнашова. Я за рулем на Ларгусе первый раз. Машина новая, только что с конвейера. Прошла более 800 километров. Никаких нареканий в данной машине нет. Более 800 километров за 24 часа. За рулем «Лады Ларгуса» водитель с 26-летним стажем из Якутска Сергей Филиппов. На отечественном авто они уже минули города Тихвин и Череповец. Сегодня группа пересекла границу Ярославля, одного из старинных русских городов Золотого кольца. Дорога местами бывает неровности, вот шероховатости вот сейчас от Череповца и в сторону Ярославля вот сейчас. Водители автопробега также отмечают преимущество метана как топлива. Это не только его экологичность, но и экономичность. 1 километр дороги, пройденной на природном газе, они приравнивают к 1 рублю. Полного бака 50-литрового хватает на 300 километров. Вчера в Тихвине заправились, на газовую заправку заезжали, заправились полный бак. В бак вошло 18 кубометров. Нам хватило с Тихвина до Череповца. Всего же на автопробеге примут участие не менее 4 машин компании «Алроса», «Саханнефтегазсбыт» и «Тайрмен Групп». Они будут постепенно присоединяться к основной колонне, состоящей из «Лады Ларгуса» и «Лады Весты». Организаторы также обещают выпустить на маршрут и тягача «Скания», и автобус класса «Нефас». Все машины в качестве топлива используют природный газ. Проект автопробега машин на газомоторном оборудовании по маршруту Санкт-Петербург-Мирный является хорошим стимулом популяризации газомоторного топлива и в нашей республике. В ходе автопробега состоятся деловые встречи с участием ведущих отечественных производителей автомобильной техники на газе. Всего же водителям и их железным коням предстоит преодолеть свыше 8000 километров и пересечь более 20 регионов России. В Мирном команду ожидают 2 октября. Тайсана Бурнашова, Виктор Олесов, Александр Хавренко, Роман Ларин и Кирилл Шолохов. Ярославль, Санкт-Петербург.